На интерактивной и удобной онлайн-платформе с учебной доской, домашними заданиями и журналом успеваемости. Общение с преподавателем идет в режиме реального времени, а обучение – по индивидуальной программе, составленной специально под цели школьника нашими методистами. Все уроки проходят на интерактивной онлайн-платформе. В назначенное время вы связываетесь с преподавателем с помощью видеочата. На занятии используется виртуальная доска, где можно писать мышкой или с помощью экрана на планшете или смартфоне. Это очень удобно для уроков математики, физики, химии и других. Вы можете использовать текстовый редактор для проверки сочинений и эссе. А еще решать тесты и задачи, смотреть видеоролики и отрабатывать аудирование. Занимаясь с преподавателем у нас, вы определяете свою цель и работаете на результат. Репетитор уже на первом занятии оценит ваш уровень знаний и составит план занятий, а именно срок и количество необходимых часов. Онлайн-уроки экономят ваше время и силы, потому что вы можете учиться там, где вам удобно. Все очень просто. Оставьте свой номер телефона, с вами свяжется менеджер, чтобы уточнить образовательные цели и назначить вводный урок с репетитором. На первом бесплатном занятии вы познакомитесь с преподавателем, пройдете срез знаний по предмету и составите индивидуальный план обучения. После этого останется выбрать необходимый пакет уроков, оплатить его и начать заниматься. Записаться на бесплатный вводный урок или получить бесплатную консультацию можно по ссылке в описании. Также у нас есть рассрочка. У нас отличные условия от наших банков-партнеров. Рассрочка без комиссии на 4 месяца. Все проценты банку платит наша школа. Оформление занимает 2 минуты. Необходимо заполнить заявление в личном кабинете в разделе «Оплата». По решению с вами свяжется сотрудник банка. Занимаясь с профессионалами и по индивидуальной программе, разработанной экспертами в области ЕГЭ и ОГЭ, гарантированно улучшите свои результаты. Более 120 квалифицированных специалистов ждут вас.